Всем привет, с вами Ваня, и сегодня я буду снимать 6-ю серию. Надеюсь, она вам понравится, потому что серии я люблю снимать именно для вас, для подписчиков. Подписчиков у меня очень мало, но надеюсь, они вырастут. Но не только для подписчиков, но и для обычных людей, у которых нет никаких способностей. Но зато способность нажимать кнопку подписаться. Надеюсь, вам понравится моя серия. Я сделал некоторую акустику. Раз такая помешала мне что-то говорить. Надеюсь, вам понравятся мои серии. Вы не Супермен, но все равно хорошие люди. Я надеюсь, вы самые лучшие люди. Вы будете хорошим после того, как подпишитесь на мою кнопку подписаться. И на чью-то, а на мою. Потому что моя кнопка подписаться дает волшебные способности. Очень быстро. И пальцы, видите, я кликаю быстро. Да, сделал. Это подписаться у Влада А4 и у себя. У себя. И только на своем телефоне, а на другом. И я нажимаю телефон. И я нажимаю на другом телефоне. И теперь у меня очень кликает палец. Видите? Я могу ломать. Не будете ломать. Но мы с вами не об этом говорим. Когда-нибудь через несколько серий я покажу свое настоящее лицо. Но думаю, это будет потом, не сейчас. Думаю, что лицо уже на других каналах. О, кстати, подсказочка, у меня есть другие каналы, и у меня их не один, у меня их два. Два канала. Первый Энергосмог, а второй такой же канал. Только на нем больше роликов. Они смешные, лайки и всего. Мне этим нравятся видео, потому что они гораздо смешные, на них много просмотров. Например, на том просмотре, там большой, у меня 43 просмотра. Да, 43 просмотра, это очень много. Но больше просмотров у меня никогда не было. Он самое большое количество, которое видео. Такой дурак не будет. Все, живем быстренько, что у меня картошка есть. Сейчас мы сломаем картошки. Пойдем. Ах ты зараза. Нас. А мне теперь нафиг не надо, семечко ушел. Ушел. Все нафиг. Что надо убивать лошадки? Да, утойдите. Радом брут. Страшно, что ли? Где? Она бродит. Спать. Кстати, я же говорил, что я хотел убавить звуки в настройках, потому что они реально громкие. Я не понимаю, почему я убавлял на 52%. Не понимаю, что они такие громкие. Меня вообще почти не слышно. Я ничего не понимаю. Вот видите, время я сделал так и вот так. Все, 29. Вообще реально звуки. Это еле слышно, но вот звуки, когда я понимаю, там что-то делаю, они реально громкие. Я пытаюсь не буду довольно замороченность. Еще, кстати, я хотел пожарить картошки, потому что это довольно, лучше будет. Ну так, давайте кинем. Что я хотел? Я хотел еще положить железко. А, нет, я не хотел, я его хотел, наоборот, сделать его. Быстро, ничего не понимаю. У меня только появляется эта полосочка, меня уже начинает всего колбасить. Вообще реально мне. Так, что у меня становится? Блин, нахрена вторых штаны сделал? Ну ладно, будет второй комплект. Все, могут по ботинке сделать, но ладно, будет вторые штаны. О, жареная картошка пошла. Ложим сюда. Ой, блин, 15%. Ладно, я так буду серию и пойду поставлю телефон в зарядку. Ладно, у меня картошка обычная есть, а она в принципе еще осталась. Сейчас возьмем чуть-чуть обычной картошки и жареную кинем. Все, ладно, покушаем.
ладно, на этом, я думаю, серию можно заканчивать, но я еще поснимаю чуть-чуть. Например, как я делаю еще. Ну, например,